О чем общаешься? О великих украх. Великих украх. Давай пообщаемся о великих украх. Давай. Откуда они взялись, великие украинцы? Без понятия, впервые слышу так, такой термин. В смысле, впервые слышишь? Великие украинцы. Впервые а? слышу такой термин. Нет такого? Нет, нет великих украх. Не слышал никогда. Нифига себе А кто есть? Великий? Украинцы есть. Украинцы? Да. Так их раньше вроде бы не было. Были Великие укрытия там какие-то. Не знаю. Я знаю, раньше и россиян не было. Позже, когда переименовали московское княжество. Вот это, вот это правильно, что их не было. Позже, когда переименовали московское княжество, от названия страны Россия появились россияне. Нет, так и украинцев тоже не было раньше. Правильно, полностью с тобой согласен. Как и белорусов раньше не было, и других народов. В связи с чем они появляются, вот эти народы новые? В связи с образованием государственности, в связи с развитием цивилизации. Нет, наверное, в, связи с, с первой, первой, в первую очередь в связи с войной. Связи... Идет какое-то племя, захватывает там кого-то еще, они как-то начинают именно А возможно, ничего... когда племя начинает переселяться? Ну, может быть. Великое это переселение, сколько? когда а, племена... А, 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 а... Ездят, ищут себе новое место, находят новое место, а там еще какое-то племя живет. И вот начинается процесс смешивания, и из-за этого процесса смешивания появляются позже нации в современном Нет. понятии. Нет, согласно там американской истории, то у них так не получилось. Они просто местные племена будут вот, срываться, загоняли и создавали себе страну. Так ты же не слышишь, я не говорю по поводу американцев, я говорю по поводу а национальности, по поводу, по поводу нации. Ну, американцы это не нация. Американцы? Это национальность. А национальность? От названия государства Соединенные да. Штаты Америки. А государство есть такое Соединенные Штаты Америки? Понятное дело, что есть. Есть, да? Да. Есть. Ну, логично. Ну, а России а нет, а, нет, а США есть. Логично. Что логично. Ты, ты говоришь? Я говорю, России нет, а США есть, логично, согласен. С Почему с России нет? Есть в России, Присутствует нет, на нет. карте. Ну украинцы все говорят, ну покажите нам, где земли, где земли, земли русских людей. А, ну землю русских а, людей я не видел до сих пор. А, а государство есть. Национальность в современном понятии образовывается после образования государственности. Угу. Вот, а, то, государство и, есть? то есть украинцы, например, являются титульной нацией, потому что они путем Нет, референдума а вот... провозгласили свое государство. Когда? Когда это было? 24 августа 1991 -го года провели референдум 1 декабря. Поляки тоже, французы тоже. Итальянцы говоришь, да? то же самое. А вот чтобы. Я раньше, закончу. А раньше. вот чтобы русские образовали свое государство, я этого не слышал. Буряты Прочи, давай. есть, чеченцы, давай, якуты. Давай на с украинцами. С украинцами давай определимся. Они прям проголосовали и был референдум. Я знаю, что. Да, так и было. Ну да. 1, 1 а декабря с... 1991, на, на, 1991 не года. На основании чего не голосовали? На основании постановления Верховного Совета Украинской Советской Социалистической Республики 24 августа 1991 -го года. она на основании И... чего действовала? Кто? Ну вот это вот, вот совет этот. Вот, вот, Кажд... Каждая из 15 республик имела а, свой совет. Так, ага, ага. А какие 15 республик было? Там было РСФСР? Понятное дело, что там было. Ты, ты говоришь, страны не было, а народ есть. Ты не слышишь меня? И... Я, не а отрица... мы... я не отрицаю, что россиян нету. Россияне есть, а... и они... а россияне должны... есть, Нет. и они являются большинством в Российской ага. Федерации. Я русских, что я не видел, чтобы у русских была своя земля. Не, от кого мы должны были какой -то референдум какой-то проводить? Что сделать? Референдум какой мы должны были проводить, чтобы кого-то делиться? Реф... От кого? Ну, я не знаю, ты, ты говоришь, Референдум что, об... провели чеченцы и, тата... и... татары. Татарам ага. аннулировали их референдум в 2001 а? году. А Чечню а просто Чечнику... разбили. А после того, как раз... был референдум в Чечне? И... Под демилитаризацией был. Не, ну был или не был? Ну, когда народ демилитаризировали был. А, ну, я понял. Когда а народ не полностью... имел права на волеизъявление. А, ну, Там плохо с твоей стороны? хорошего ничего не В Татарстане нет. так же самое было. Они сперва проявили, а свою, а проявили а свою, свою возможность воспользоваться законом, провозгласили свой суверенитет, своего президента и конституцию. Был, были у них выборы в 2001 году без волеизъявления народу Татарстана. Московский суд аннулировал а, волеизъявление. А в Украине как было? Путем референдума 1 декабря. А, а как было в, этот сам, в Луганске, самом и в Крыму? Э, что именно? Референдум по сог, сог, с, согласно чего? Я не знаю, чего-нибудь. Так не было референдумов там. Как не было? Ну, в Крыму да. не было Согласно закону. Крыму не было. А в девяносто -го первом году не было в Крыму референдума? Был референдум. А почему тогда Украина его не признает? Как же ж не признают? Шо на самоопри... на сам на самое самоопределение. Что ты несешь? Крым, как, к... как Украина его не признает, если Украина в 1994 внес... году вы его вписали просто в свою и... конституцию все. Потому что согласно конституции Украинской Советской Социалистической а с какого Республики. Фига? А с какого фига, А с какого если Крым самоопределение? Согласно конституции Украинской Советской Социалистической Республики Крым был частью Украины и по сегодняшний день а является. Крым развалился, Крым выявил. Правильно. Валил и по конституции Украинской Советской Социалистической Республики Украина существовала дальше. Вы же противоречите сами себе. Нет, это ты меня перебиваешь Нет. и не слушаешь. И пытаешься Нет. манипулировать. Я слушаю, все нормально. Крым, Крым. Вы был Вы частью Украинской Советской Социалистической с какого, Республики. С какого фига? Украина является правоприемником фига? Украинской Советской фига? Социалистической Республики. Я же спросил, с какого и Все фига? административные границы Украины являются частью украинцев, включая и Крым. С какого фига? С какого момента? С момента Фрэму 1954 референд... года. Подожди. Подожди, так в Крыму самый первый референдум был в СССР, который поведен, был. а не в Украине. Был. Потом Украина провела свой референдум и сказала, что не, не, Крым... Несешь Крым... полнейший бред. Крымская область... Крымская область была частью Украинской Советской Социалистической какого, Республики. Какого фига? Я тебя спрашиваю. Потому что в Конституции у СССР в 1979 году... В каком году был референдум в Крыму? В каком году был Слушай, референдум Слушай, ты если Украины? хочешь хотя бы что-то услышать, не тараторь. Я пытаюсь ответить, а ты, знаешь, ты как пропагандист. Если ты понимаешь, что у тебя не работает методичка, ты наваливаешь. Крымский, крымская область была частью Украинской Советской Социалистической Республики. И первый референдум проводился на территории УССР в Крымской области. Ответил на вопрос, может следующий задавать. Правильно. А с какого фига, когда Украина делала референдум, она включила независимую республику в свой состав? Украинская, ой, крымская э, АССР была частью УССР. В Конституции так написано. Ну, no. no. они вышли из... из они из не выходили, не было референдума о выходе из УССР. Что ты несешь? Посчитайте, каким они регионы хотели. Референдум должен проводиться согласно закону от 1990 года, 27 декабря. Референдум, ой, закон о референдумах. Да. Да, да, да. да, да давай, ищ, давай, ищ, давай. Ищи, ищи. Давай, ссылайся хотя бы что на что-то. Вот референдум государств... Государственного и правового статуса Крыма состоялся 20 января 1991 да. года. Большинство жителей полуострова провозгласили возобновление автономного статуса региона как субъекта СССР, да, УССР, а не Украины. Ф -ф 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 -ф. Как какие вопросы вынесли? Какая разница, какие вопросы? Там был вопрос о выходе из СССР? Так, а зачем выходить, если страна была развалена? Страна не была развалена. Вы, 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 же, вы же вышли как-то... Что ты мне сбросил в Википедию статью? Ты Еще понимаешь? раз повторюсь, чтобы выйти Что из вы состава вы одной союзной республики, то есть УССР, должен проводиться референдум о выходе. А Крымская, э, Крымская область получила статус автономии в составе УССР. Это закреплено в Конституции. А как вы вышли в одностороннем порядке? Мы не выходили из состава Советского Союза. Как не У, нас не вы было рефер... со... У нас не было референдума о выходе. Да, из вы со... Союз У нас не было выхода референдума. Не перебивай меня. У нас не было референдума о выходе из состава Советского Союза. Советский Союз прекратил свое существование 25 декабря. Перед этим было подписано две декларации. Первая Алматинская, точнее, первая беловежская, вторая алматинская. Угу. Угу. Я слушаю, слушаю, слушаю. Да, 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 да. Давай, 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 ищи, ищи. Нет, не, вы, вы давайте, давайте, вы говорите, я вас слушаю. Я, я уже ответил тебе. Чего вы ответили мне? По поводу того, что у УС, СССР не выходило из состава Советского Союза. А как Крым вышел? Крым также не выходил. А с чего он не было закона, не было референдума о выходе. Правильно. Вы сослались на то, что Украина сама не проголосовала о его на выходе. Что-то не все. Что-то не было. На территории Крымской Смы? области, когда проводился референдум 20 января 1991 года, не было референдума о выходе из УССР. Был референдум о получении статуса автономии. Наваливай ты хотя бы прочти внимательно. Что прочти внимательно? Я просто не могу понять, о чем ты говоришь. Референдум Конституции прочти внимательно. Ну, то бишь ты, ты сейчас говоришь, что Украина не выходила из состава СССР. Правильно. Она сейчас является Он распался. Членом, членом состава СССР. Он распался. Офи о официально. На каком основании? Каком основании? На, на основании подписания общей декларации. Угу. Угу. Еще 25 декабря официально это закрепили. Постановлением а. Кремля, где гребель а. четко описал, что такой союз, как СССР, прекращает свое геополитическое существование. А, в, каком, в каком году это было? 25 декабря 1991 года. А Украина какого года вышла? Украина не выходила. Я тебе уже как отвечал. Ты не... А вот так вот. О, Господи, Боже мой. Ага. Нужно хотя бы прочесть, какие референдумы проводились, какая процедура выхода из состава Советского Союза есть. не да, нести вот эту кремлевскую методичку без а знаний я без знаний и фактов. Я, я между прочим, от, от, отличие от вас, не, не, не оправдываюсь. Не, оправдывайся. еще дальше обманусь. информация, что еще? Я все не Провозглашение независимости Украины. Правильно? вы об этом же говорите? Что говоришь? Вы же говорите о провозглашении независимости Украины? Да, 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 да. А на каком основании было провозглашено независимость? На основании постановления Верховного Совета УССР 24 августа 1991 -го года. А на основании чего? УССР на основании УССР? закона о референдумах 90-го года 27 -го декабря. Ага, так на референдум был или не был? Был 1 декабря. Чего 1 декабря? Референдум о провозглашении независимости. А просто независимость да. так вы были, Так вы были независимы. Украина получила свою независимость после распада уже Советского Союза, а постановление Верховного Совета и референдум это первые шаги а к получению, а союз, а, а союз, это первые шаги к получению независимости. Государство может стать полностью независимым, когда распадается какой-то союз, или оно уже выходит. Украина не выходила из союза. Так, а, а независимость вы от кого становились, я просто могу от Советского Союза. От, от крем, Кремлевской, Кремлевской, которая Это засела, не было, не, засела не было, не было в Москве. Никакого, не было никакого этого самого давления на вас, мне кажется. Ну слушай, мы хотя, получили хотя, свою независимость, хотя... и мы четко знаем почему. Которая... Там вопросики у тебя были, и ты куда-то далеко убежал. Что не, там я, было... не, у меня вообще вопросов нет. Когда я... распался Советский я... Союз, я... задаете задаю я... тебе теперь вопросы. Мне? Я не знаю, в 98 году, ой, 98, -м, 88, девятый. Каким образом Советский Союз распался в 88 году? Мы что, три страны, да, или четыре, там, Литовцы, Никто не выходил. А вы просто не знаете. Никто вы не сс... выходил. Провозглашение СС... суверенитета. Первым, кто это начал, это Российская Федерация. РСФСР. А как вы были суверен... Кто такой вам сказал? Первое, кто провозгласил свой суверенитет. Кто такой вам сказал? <laughs> официальные да. о... официальные Ладно, даты, даты э, да. провозглашения суверенитета в СССР. Сейчас подождите. Я никуда не, не Это спешу. 21 -го августа Верховный Совет Литвы подтвердил независимость Республики в Конституции о государстве Татарской Республики 6 сентября и года независимости республики... Я говорю за суверенитет, про возглашение суверенитета, а не референдум о независимости. Путаете опять понятия, не манипулируйте. Не, я про суверенитет вам говорю, вы не слышите, что ли. Независимость республики. Суверенитет. Первым провозгласил РСФСР. Вас еще ну, отмечается День России ежегодно. Это день, когда Россия провозгласила свой суверенитет. У нас не отмечается День России. Отмечается у вас День России. суверенитет точно у вас не отмечается? День России у вас отмечает. Дело не в этом. Дело в том, что, дело в том, что отмечается День России От... это отсылка нет. к референдуму, к постановлению Верховного Совета я Кремля. Вам... Смысла нет, я так думаю. Просто смысла нету вам объяснять. Ты мне не можешь ничего объяснить. Я М? говорю сознание, а ты пытаешься найти и читаешь Википедию от незнания. Почему ты считаешь, что это дело? Потому что ты сидишь сейчас передо мной и ищешь информацию. Да, ладно, я ищу информацию. А, а я, я говорю, говорю сознание, потому что я это знаю. М? Я не хочу спорить просто. Ты уже давным-давно со мной споришь. Сперва, ты спорил, что? сперва что ты спорил о статусе Крым. Далее на ты ничего? начал спорить а, о окей. выходе из состава Советского а, Союза. Окей. Окей. Далее а ты окей. начал спорить Давай. по поводу распада Советского Союза. Ты споришь все время. Я тебе вопрос задам окей. На основании чего были объявлены суверенитеты? на основании постановления Верховных Советов всех республик, которые принимали в этом решении. Из-за того, что Советский Союз был близок к распаду, каждая из союзных республик хотели закрепить за собой границы. Не подготовился ты вообще, не заплатишь тебе 20 рублей. Премию не получишь. Чтобы получать премию, нужно сперва подготовиться, прежде чем зайти в чатурлетку. Я тебе не братан. Вопросы еще есть какие-то? Ты, ты глубоко заблуждаешься, меня, нет, но это на все. Я тебе могу сказать, из-за чего суверенитет был. Я тебе а, уже ответил. Ты, ты, ты даже не будешь, не будешь эту информацию пройти, потому что. Я ты, тебе ты, уже ты... ответил. Ты... Ты... Суверенитет каждый хотел закрепить, чтобы было основание ссылаться на правом право, э, прием, э, право э, прием. Право. право наступника. А, при... прием? ссылаться прием, про... при... прием, про... право. ну да, вот это. Да, пускай будет. Вот. И Пусть каж пускай пускай. Каждая из республик это пыталась закрепить. Каждая из республик это пыталась закрепить юридически, чтобы это юридически было закреплено. Ты просто не можешь понять, что в СССР все были независимыми республики. Ты меня не слышишь. Я уже ответил. Те республики, Малень... которые не считали себя независимыми, провели свой референдум, задали вопрос народу, и народ проголосовал за это. А кто был независимым? Если, если Российская Федерация считает, что... А, в принципе, в Российской Федерации нету такого дня, как День Независимости. Вот Российская, да. Российская Федерация зависима от долгов Советского Союза. Она взяла на себя эти обязательства. Чего? Российская федерация, потому что правоприемник создан... Она Советского не является правоприемником Советского а Союза. Кто при... А кто при... Российская федерация а является, правоприемником является правоприемником долгов Советского Союза и только. А кто является правоприемником? Каждая из 15 республик является Мне правоприемником со... своей советской истории. В втором году кто создавал Советский Союз? Четыре республики. Ну, Я, назову... Я назову три, а ты назовешь четвертую. Российская, ну, украинская, белорусская. Назови четвертую. Северокавказская. Какая? Северокавказская. Закавказская. Не сдал ты экзамен. Одно и то же. Не одно и то же. Не сдал. Два балла. Почему ты говоришь все 15? Потому что Закавказская Республика, она распалась, если ты не знаешь. Да. И каждая из других республик, которая а -а -а. образовалась — армянская, грузинская, они, азербайджанская а — они, получ... не они получили Союз? свою конституцию и провозгласили а также свой суверенитет, чтобы иметь право ссылаться на декларацию. А какая республика до сих пор не вышла из, из состава СССР? Все, никто не выходил. Советский Союз прекратил свое существование. На основании чего? На основании постановления Верховного Совета Кремля. И на основании, Нет. и Нет. на, Нет. на основании съездов Верховных Советов в Беларуси и в Алмате. Окей, все хорошо. Теперь хорошо. Теперь давай переходим к великой нашей Укры. Почему после того, как состав, когда в СССР произошел переворот, украинские регионы не могут выйти из состава Украины? Потому что существует юриспонденция, существует закон. Согласно закону проводится волеизъявление, если ты не знаешь. А они -а -а. а проявили своего волеизъявления? Про... В коем и... случае. Открываешь и... Конституцию Украины и смотришь, как проводятся референдумы. А как в, России, в, Россию, в СССР должны проводить референдумы? Согласно Конституции. А как там прописано? Потому что у, в Советском Союзе были республики. Это отдельные государства, которые входили в Союз. Он и назывался а, Союз. Они должны были голосовать Он назывался а, определенный, определенный а Украина уровень. является унитарным государством. Ну, где ну, нет нету отдельного региона, который имеет свою конституцию и свой суверенитет. Есть одна единая конституция и все процедуры проходят согласно конституции. У вас, вместо, у вас вместо конституции в регионах есть уставы. Есть конституция, это высший закон государства. И, и, и есть Устав. Я тебе ответил. Высший закон, и, конституция. В областях есть Устав. Высший закон, это конституция. И что? И высший закон в тоже был. Правильно, и согласно конституции, каждая страна и могла наши, и, проводить и... референдум. Страна, ага. заметь. Я говорю, каждая страна, ага. а не каждая ага. область. Ага. А почему Чечня у нас должна была референдум? Потому что, согласно закону 1990 года, 27 декабря, она как автономия в составе э, РСФСР имела право на самоопределение. А Крым как зашел в Украину, не как автономия? В 1954 году она, он был передан э, как область. Автономию Кремль аннулировал в 1944 году. Потом а людей э, на людей В 1944 году было когда у Крыма отобрали статус автономии. 44? В каком да, году? 1944 году? 1944 45 Постановление Кремля. Когда депортировали коренные народы, крымчаков, караимов и крымских татар на Сибирь и на Кавказ. В каком, в каком году? В 1945 году. И в 1945 году аннулировали статус автономии. И была а она областью. А в году было и, был, и был этот Крым областью до момента, Какая пока Украина не Крыму, разрешила Крыму, провести Крыму, референдум Крыму, и закрепить это. В 1945 году какое количество населения осталось в Украине? На территории а Украины, без понятия. Приблизительно миллионов-миллионов а миллионов 48. 48, да точно? Ну. Серьезно? Я понял. Эта хорошо у вас работает. Что мы с вами разговаривать? Это зеркалишь мои вопросы и ответы. У вас тебе было 40... нужно подготовиться. Открываешь Конституцию. В 1985 Конституцию. в Украины, у Советского Союза. 40... Читаешь постановление Советского каждый союзной это республики, все это все, читаешь это также постановление Кремля и смотришь, как это что может выйти из республики, точнее из это. Советского, Советского решил, Союза. Году, а также, чтобы что проводить что референдумы и ссылаться на референдум, на референдум э, у коренных народов, нужно, нужно хотя бы прочесть декларацию о коренных народах. А так как ты никогда это в свои глаза не видел, понятное дело, что ты сейчас будешь сидеть мне и читать Википедию. Вопрос еще есть какой-то? Какой Вопрос еще есть какой-то? Методичку свою выкинь, почитай документы. Вопрос будет еще тебе, есть какой-то. Будет тебе урок. На, на передачу.